Всем привет! Вышли с девчатками трошечки прогуляться и вы решили зайти в KFC еще смачненько покушать. Шейк. Выбирай тогда, что ты хочешь. А это еще. Да. А что это? Айс латте. Лимонный маракуйя. А -а -а. Пепси попкорн. Давай вот это. Ой, смотри, можно пепсину без цукру. Само мы возьмем. Даринка. О, только хочу вот это попробовать. Маракуя? Да. Попкорн или соленый карамель? Попкорн. Попкорн, да. Один готово. Давай Дариночки шес. Что ты хочешь, Даринка? Сейчас. Кукола? Да. Сейчас. Девчонки чекают своего замовления. Уселись. Номер 220. наше замовлення заказали в цей раз трошечки менше тому що коли ходили в макдональдс дітки нічого не доїли, було не дуже смачно зараз спробуємо. замовили маленьку картошку фрі сирний соус, пепси коктейль і ось такі наггенси і все це коштувало 318 гривень Ну, что там, взяли минимальное, чтобы доночкам понравилось. Вот такие наггинсы, они выглядят не дуже. Наггинсы кошту 95 гривен за 6 штучек. Взяли вот такую картошечку фри. Картошка фри кошту 50 гривен маленько. Даринки Альвина коктейль молочный. Это не молочный А якей -э Ну что, вам смачно? Да М Но наггинсы не очень Не очень вкусные Ты пробовала наггинсы? Да И как, тебе понравились? Ну как я. Да не так, Они Угу. Они очень смачные, да? Честно кажучи, не дуже смачно. Надо сделать не смачный. А, хорошо, что замовили 6 штучек, а не больше. Ну, картошка как картошка фри. Иногда дома получается смачнейше. Вот она так выглядит. Ну, не знаю. Я обожала, что Макдональдс не дуже смачный по сравнению с Макдональдсом, то KFC не совсем мне сподобалось. Пошли мы с KFC. Зараз я попросила Альбинку, чтобы она меня сфоткала. Пошли, Алечка, сфоткаешь меня? Дариша! Зараз мы сфоткаем... Дариночка, пойдем. Вот такая у нас Арочка. Зараз Альбіночка мене сфоткає, зробить мені фотосесію. Така Дуже гарна арочка. Завжди щось тут якась декорація є. А зараз просто Зараз я сфоткаю діток, потім Альбіночка сфоткає мене. Всім привіт! Повернулися ми додому. Дуже класно погуляли. Всі ви бачили наш... В нашу прогулянку в KFC. Потім ми зайшли в АТБ. Доночки захотіли морозива і потім зайшли в игроше. У мене закінчився шампунь. У мене закінчився сонцезахисний крем. Дуже класний. Кстати, крем ось цей. Зараз я вам показую, Дуже класний, Я його купляла через додаток Єва. тут вин копейки, но вин дуже классный. Мы постоянно бываем на даче, мы ездим на пляж, и так я с доночками выхожу, гуляю. Солнце зараз дуже такое активное, и я постоянно мажусь ось таким солнцезащитным кремом. Дуже классный, легкий, классно защищает, стоит копейки и выстачил цей тюбик, получается 30 миллилитров на месяц. Ось, и взяла я себе в Ифраше, ось такие солнцезащитный крем, зараз там дею очень классные снижки. И у меня еще был купон. Помните, в прошлом видео я вам показывала купоны, которые мне дали в Ифраше. И у меня были купоны, я ими э, скористалася. И стоит цей крем. Дуже я полюбляю эксперименты. Э, Вирішила спробовать. Э, зараз я скажу, скільки он коштует. Э, Коштує він 700 гривень і мені зробили скидку 40%. виходить 285 гривень знижка. Э, Вот такой крем. Скористуюсь и потом я вам скажу, как он э, на самом деле стоит его куплять. Чи все просто так. Можно обойтись с этим бюджетным кремом. И у меня закончился шампунь. Очень много у меня шампуней. И э, Є відео на каналі моєму, який я шампунь вибрала і їм користуюсь. І вирішила теж, так як багато знижок і є у мене купони, вибрати в себе якийсь шампунь. Колись я вибирала, а, купувала виграші і мені подарували ось такий шампунь для зволоження для сухих і поскожених волос. І ось такий. Крем, це подаруночки були Це рослинний догляд, універсальний догляд для сухого і пошкодженого волосся. але він мені не підійшов Він у мене стоїть в вані на полочці і вирішила я купити собі новий дзвонять подружки альбіні і так настойчиво звонят, вообще Альбинка не отвечает, Альбинка кушает, и они звонят, и звонят, і звонят, и звонят, я <сум> отключила. Ось. И, значит, купила себе ось цей шампунь, це шампунь на э, навпаки для э, зволожения. Ось, у меня сухие волосы и для зволожения вот такой шампунь, спробую. Ну, посоветовали мне, дуже классный. И ось такой бальзам-кондиционер для сухих и подходженных кончиков. Треба наносить на кончики и будет счастье. вот так, спробую, потом скажу. И сейчас я скажу цену этого шампуня рослинного. Шампунь коштует 249 гривен. Бальзам и шампунь коштует 249 гривен, но у меня были снышки 90 гривен. Вот, и получается 249 минус 90 гривен. Получается 159 гривен шампунь бальзам э, и солнцезащитный крем и в мне дали э, ось такие крем для рук коштует вин 149 крем но вин шел мне в подаруночек и ось такие снова пробнички э, кремов сыворотки ну спробую хочу сказать про всю масочку. Дуже бомбезная масочка, яку мне дали в подарунок в прошлый раз. Дуже классно. Классно своложивает. Я наношу Кожного вечора, треба наносити 2-3 рази на тиждень, но я наношу кожного вечора і дуже класно зволожує обличчя. Вообще, обалденна маска. Це був пробничок, але як він закінчиться, треба еще купувати і і крем. З цієї ж серії, що у мене, крем я купувала собі, ось мені подарували в подарунок такий пробничок, И маска и крем. И крем тоже бомбезный. Буквально несколько капель я наношу два раза на день. И тоже очень хорошо своложивает. И у меня есть такой лайкфак. Я крем, патчи э, в такую жаркую пору, лет, влитку я храню в холодильнике. Ось, и очень приятно наносится на обличье. Допустим, с я встала, умыла лицо, нанесла крем. Он очень такой, холодный и для шкири очень классно. Вот. Вот такими был сегодняшний день, такие мои были покупочки. А вам, широ дякую, что посмотрели мое видео. Всем дякую, до побачення, берегите себя, встретимся в наступном видео. Пока! Байлаку conmigo, bajo Луна! luna, el